Камин Прага, 3 стекла, установлен в доме с рубовом. Здесь, ребята, отступ от стены деревянный 25 сантиметров. Сегодня мы его полили нещадно, этот камин. И здесь на стенке было около 50 градусов. Поэтому это допустимое расстояние. Вот такое от деревянной стены. Мы его отодвинули. И потолочно-проходной узел, собственно говоря. Вот такая красота будет стоять в этом доме. Сейчас идут отделочные работы. Вот. Поэтому пока что вот так. Но скоро будет с красивой плиточкой на полу красивый каминчик стоять.